судебное разбирательство в широкой огласке. Мы требуем, чтобы процесс во Врадиевке был открытым и в судебный процесс был включен общественный обвинитель из числа жителей поселка. Судья обязан обеспечить в этом процессе максимальное присутствие насельчан, потерпевших в судебном заседании, предоставить помещение с необходимыми для этого количеством мест, обратившись в местные органы власти. Мы требуем вести следствие с привлечением расширенной группы экспертов криминалистики. Мы требуем наказать виновных по всей строгости закона. Мы хотели бы вручить свое обращение представителю Министерства внутренних дел. Если до нас не выйдут, мы змушены будем зайти. Магомет не идет до горы, гора идет до Магомета. То я, сколько нам ждать?